Вот мы снова с мисс Кэти, и у нас появляется в студии... Супермаркета. Как это? Супермаркет называется. И сейчас у нас получится супермаркет-холодильник. Зачем супермаркет? Супермаркет с холодильником. А что? Неправда? Ну давай. Расставляй что куда. В супермаркете вот так вот. Вот так вот. Не, давай вот так. Так, давай. Вот так давай. А что у нас в супермаркете должно стоять? Где продукты? Вот продукты. Тачка. Продукты здесь. Вот немного вот так подальше. Холодильник немного ближе. Вот так, да? Да. Касса Шопкинс. Вот так. Так смотрится нормально. Может, давай холодильник туда, а в супермаркет сюда ближе? Не, вот сюда. Поменяй местами. Вот сюда. Местами поменяй. Не надо, спасибо. Спасибо. Где две сумочки эксклюзивные второго сезона? Зачем здесь? Надо. Мои сумки везде оставим, а только первые сумки сезона оставим. Под кассой мы первые только сумки сезона оставим. Первого сезона, который. Мы оставим только их там под Да. кассой. А остальные куда-то расставим. Зачем тебе столько сумок? Да не надо сумок, да? Надо. Ёши, да. Картина у нас здесь уже. Первый сезон тоже сюда. Все сезоны в один супермаркет. Да зачем так расставляешь? Не надо. Чтобы покупателям было удобно? Так, вот это куда-то надо. Вот сюда, около холодильника. А вот это вот картон. Надо? Вот Ну, так. да, надо куда-то поставить, наверное, в холодильник. На заднюю стенку. Вот эту. Ну это потом, когда фигурки достанем. А вот и все, нету Шопкинс. Да вот и. Но это если в Шопкинсов нету в холодильнике пусто, чтобы Давай ставится картошку мы потом. уберем. Да, ставят, чтобы не было так, не казалось, что пустой холодильник. Что как будто продукты есть в холодильнике. Ну, и что у нас в супермаркете идет, Кать? Говори, какие фигурки? Разные фигурки. Разные. Вот здесь обуви разные. Ну ты каждую называй. Корзинки. Каждую называй, и куда ты ее ставишь. Ну, Как она называется? сумки расходы. Здесь я уже смотрю. И тут бесчисленное количество сумок. На сколько? На 100 покупателей? У меня уже много. Шапкинс. Шапкинс. Кстати, этих мини-шопкинс можно катать на тележке. Да, можно носить в сумке. Да не, можно вот так на тележку выложить. Посмотри, вот супермаркет у нас весь набор. Весь стол в корзинах. Посмотри. А как теперь каждая фигурка идет. На свое Это- место. Телефон. Телефон куда? Закрой дверку холодильника, этот, морозилки. Не надо. Где лед, чтобы было видно. Не надо. Ну вот так, давай. Вот эту одну Не закрой. надо. Не надо. Пусть надо. откроется. Вон мы видим, телефон поставился. Давай, дальше что ставишь? Телевизор, бытовая техника. Телевизор, отдел бытовой техники. То есть там тушь для волос.
Тушь для волос, что есть такой шоп? Шляпа. Где шляпа? Ой. Желтенькая. Миксер. Лосьон. Лосьон, миксер. Еще шляпа. Сапог. Еще одна тапка. Тапочек. А где пара? Вот, 2 тапочка. Помнишь, когда-то у тёсти было 2 кукурузы? 3 кукурузы у нее. А мы поменяли кукурузу? У нас нет ни одной кукурузы, а у тети там в интернете было 3 кукурузы. Ваша. Что? А горох где? Чего-то не хватает? А да, горох. Горох в холодильнике же. А вот. А линейку. Пойду. Линейка. А туфли? Туфля. Чей туфля? Да, сейчас эту туфлю поставим. Не, может, давай вот сюда. На пол? Потому что здесь обувные. Потому что там обувь. Обувной отдел там? Потому что там обувная категория стоит. Да. Потому что там только обувь стоит. Там только обувь стоит. И вообще там только обувь стоит. Ты хозяйка супермаркета, да? Ты распределяешь, где какой у тебя отдел. Да? Катюша, Кэти. Можно сказать, канал Мисс Кэти. Папа, смотри. Так, все расставили, да? Эй, упала. Что-то упало. Ты потряс? Небольшое землетрясение случилось. А на кассе что, ничего у нас нет? Магазин закрылся на ночь. Так, тут мы видим холодильник, супермаркет, кассу. Все фигурки по своим домам, да? Местам. А ну, холодильник, закрывай. Не надо. Не надо? А давай потом с ним поиграем. С этим магазином огромным. Посмотри, сейчас шубки разбегутся. Лови, лови, лови. Да, они хотят поиграть просто. Играть. Ну, говори, Выиграй. Катя, для канала. Сегодня мы на канале Мисс Кэти. До встречи. Сегодня... До встречи. Не говори, до встречи. Где? До встречи. Подписывайтесь на канал Мисс Кэти. И до встречи на... Пока-пока. И подписывайтесь. До встречи на кассе Шопкинс. Нет. И подписывайтесь.